ремонт просто вот, ну, убитый. Я говорю, а как вы вообще допустили до такого? Ну вот вы знаете, мы как-то приезжали вечером постоянно, ну после работы же только, а они там стоят, там вроде стирают что-то, готовят, еще там что-то делают, и нам лишний раз посмотреть даже как-то неудобно. Тем более так старались, такие люди хорошие вроде. Ну вот на этих хороших отношениях очень часто бывает ремонт сдает жуткими просто косяками. Поэтому, особенно для одиноких, как говорится, женщин, очень сильно осторожнее в этом плане.